Всем привет! На обзоре самая популярная модель радиоприемника. Невысокая стоимость, отличный внешний вид и отличное качество звучания, в котором можем убедиться далее в ролике. Сравним и с приемниками Texan. Так что обо всем сейчас поподробнее. Всем приятного просмотра. KKR24 Technologies. Поставляется радиоприемник в фирменной яркой упаковке. В комплекте USB-провод для зарядки стандарта microUSB, длина порядка 80 см. Руководство пользователя на английском языке, есть поддержка и других популярных языков мира, но, к сожалению, без русского языка. Здесь можем видеть все основные технические параметры приемника, также полный перечень доступного частотного диапазона. Это уже аккумулятор, не всем она может понравиться, хотя такие же аккумуляторы устанавливаются и в более дорогие модели Texan, и такое решение в большей степени в угоду компактности. Средняя емкость таких элементов питания в пределах 1000 мАч, ну и достаточно высокое напряжение в 3,7 вольт для обеспечения стабильной работы. Размеры 34, 53 и 5,5 мм. Радиоприемник также имеет довольно компактные размеры 8 на 12 см и в толщине 25 мм. И даже в сравнении с 310-м Texan имеет более компактный размер. Это немаловажный фактор, особенно для тех, кто много отдыхает, путешествует, и учитывая такое количество разъемов, ну и функций тоже на порядок больше, чем даже в более дорогих радиоприемниках. Снизу расположен порт microUSB для зарядки. Чуть выше это уже слот для расширения памяти на случай, если приемник будет использоваться в качестве музыкального проигрывателя. Следующий это уже разъем AUX. При подключении провода видим, появляется такое значение. К примеру, если у вас нет компьютерной акустики, то при подключении к звуковой карте через этот приемник уже можно воспроизводить и звуки, музыку, фильмы и так далее. И верхнее гнездо это уже для подключения наушников. Помимо компактности, этот прибор имеет и довольно компактный вес, 140 граммов без батарейки, ну и такой вес самого элемента питания. А качество материала, в том числе и качество изготовления, смотрим все очень прекрасно, особенно учитывая стоимость данного радиоприемника. Неплохого размера монохромный жидкокристаллический дисплей, кнопки сделаны из пластика. Слышим характерный отклик нажатия, ну и органы управления здесь сделано все интуитивно понятно, организовано таким образом, чтобы спокойно могли овладеть и более старшие поколения. Кнопки, в отличие от Texan, здесь нормально выступают. И темляк здесь имеет вот такую штуку в качестве опорной ножки, и как видим, приемник отлично фиксируется на плоскости. За решеткой такой мощный, казалось бы, сабвуфер. Это для создания такого эффекта мощного баса в большей степени от движения основного динамика. Телескопическая антенна здесь более компактных размеров в сравнении с другими приемниками, и длина здесь составляет порядка 40 см. Отсек для элементов питания имеет соответствующую маркировку полярности, а если будем сравнивать с этой моделью, даже несмотря на наличие более крупного динамика, все равно новая модель играет гораздо, так сказать, с более хорошим напором. Еще этот приемник не любит низковольтные никель-металл гибридные аккумуляторы, и проблема решается также с установкой вот такого элемента питания стандарта 14650 с более высоким напряжением в 3,7 вольта и с приличной емкостью в 1100 мАч. А если установить еще такую сборку, тогда уже аккумулятор можно заряжать непосредственно внутри приемника. Первое включение и появляется такой знак приветствия.
При нажатии данной кнопки и при наличии в слоте SD памяти, то прибор переключается в режим музыкального проигрывателя, и еще радиоприемник при наличии такой памяти способен работать в режиме диктофона. Об этом говорит и данный значок. О наличии встроенного микрофона. А при нажатии этой кнопки уже можно переключаться на короткий или длинный частотный диапазон. Далее идет кнопка SV диапазон. Здесь частота разбита на 9 подкатегорий в зависимости на какой уровень и дальность связи. А этот приемник может похвастаться более широким диапазоном, который начинается с более низкой частоты в 3,2 МГц, а верхняя граница частотного диапазона одинакова на обоих приемниках, почти до 22 МГц. Как все это работает, проверим на природе чуть далее в ролике. Основные кнопки управления — это кнопка выбора, он же кнопка воспроизведения при работе устройства в режиме медиапроигрывателя, а в режиме радио переводит приемник в беззвучный режим, так сказать, в режим паузы. А с помощью этих кнопок можем переключаться между треками в режиме медиаплеера, а в режиме радиоприемника можем переключаться между каналами. И в данном SV диапазоне, как видим, можно сохранять внушительных 300 каналов. И это реально очень много. И в сравнении с этим приемником здесь, кажется, было по 20 каналов на каждый частотный диапазон. Далее кнопки рекордера, опять же это при установленной SD памяти, при работе в качестве диктофона. А с помощью данной кнопки Delete можно удалять ненужные записи, а с помощью этой кнопки уже можно переключаться между ранее записанными фрагментами записи. Справа кнопка качелька — это для регулировки громкости, и громкость можно регулировать в диапазоне от 0 до 32 единиц. Эта кнопка, кроме функции назад, при нажатии и удержании позволяет зайти в режим меню. Наверху строка с обозначением версии прошивки 2.3, это обновленная версия. В меню перемещаться вверх-вниз можем с помощью данных кнопок. Функция Auto Power Off, функция автоматического отключения радиоприемника, еще называют как режим сна. Минимальное время автоотключения, которое можно установить, это 10 минут. И самое большое время, которое можем выбрать, это максимум 90 минут. Следующая строка позволяет регулировать контрастность. Можем регулировать ползунком вверх-вниз, чтобы достичь более-менее оптимальные углы обзора, перехода контраста под разными углами. Хотя качество жидкокристаллического дисплея здесь очень хорошее, и угол обзора по качеству здесь сложно к чему-либо придраться. Еще одна очень полезная настройка, не знаю, есть ли такая в старой прошивке, но с помощью данного режима можем в широком диапазоне устанавливать время отключения подсветки дисплея. Есть возможность полностью отключить Light Off, так сказать, чтобы экономить заряд. И крайняя строка в данном подрежиме Light Always, то есть постоянная включенная подсветка. Поскольку подсветка не так много съедает тока, но зато в темноте постоянное свечение смотрится более эффектно. Далее строка позволяет выбирать язык. Из числа доступных это английский, испанский. Отлично, есть и русский язык. Этот больше похож на японский или корейский. Тоже что-то из этого рода, может китайский. В общем, на выбор 5-6 языков. Перевод, конечно, немного такой. Особенно нравится это слово без мягкого знака. В разделе Record Set настройки записи здесь есть 3 подрежима таких. Simple Record — это выбор более низкого качества записи. Вторая строка — это уже более высокое качество звукозаписи. И третий — это супер высокое качество. Скорее всего, это уровень битрейта, чтобы пользователь мог выбирать либо качество,
тогда это будет занимать много места, либо более низкое качество, но зато количество записанных минут будет вмещаться больше. В данном режиме можно произвести сброс на первоначальные заводские установки. И самая крайняя строка, раздел Back, то есть назад, или, так сказать, выйти из режима меню. На FM диапазоне также смотрим максимум, какое количество каналов можно сохранить. И это целых 80 каналов. И в данном диапазоне тоже чуть поменьше. Всего 60 каналов, правильнее говоря, ячеек памяти для канала, и общее число этих ячеек в данном приемнике переваливает более 400, тогда как в том приемнике было всего 60 каналов, по 20 на каждый. Еще одна такая очень полезная функция: при нажатии и удержании данной кнопки появляется такой замок. Это отличная защита от случайного нажатия кнопок, и для выхода из данного режима снова удерживаем данную кнопку. Что же касается для запуска автоматического сканирования радиоканалов, нажимаем и удерживаем данную кнопку, и как видно на дисплее пошел процесс автоматического поиска. Поиск не такой быстрый, но видим, как приемник запоминает радиостанции, сохраняет их каждые соответствующие ячейки. И как видим, в данном частотном диапазоне приемник прекрасно распознал более 60 радиостанций. А с помощью этих кнопок уже можем переключаться спокойно между радиостанциями. В приемнике есть также возможность ручного поиска. Для этого сперва выбираем необходимую частоту, к примеру это 89 МГц, после чего нажимаем и удерживаем данную кнопку, и теперь начинает мигать ячейка памяти, в котором нужно указать порядковый номер ячеек памяти для канала, и таким образом можно сохранять любимые радиостанции. И теперь для быстрого переключения на любую радиостанцию, для этого достаточно набрать порядковый номер ячейки канала и нажать кнопку воспроизведения. Как видим, все очень просто. Прежде чем заглянем в начинку прибора, проведем небольшой тест на качество звучания. Сравним и в несколько раз дороже приемниками от бренда Texan. В комментариях можете написать, какой вам больше всего понравилось. А теперь слушаем. Смин тяжелой влажью веток, тогда настало лето. Прольют твою полыхать каштанов ветви, либо зареющие липы. Тогда, куда бы ты ни шел, шумит Москвы зеленый шелк, цветков пучками вышит, шумит, горит и дышит. Не знаю, как и для кого, но мне по пятидневкам не скучный машет рукавом, зовет прохладным эхом, и в полдень в самую жару кисейный полог света скользят в серебряном бару. Тень светок. Как хорошо часов с 5 забраться в тень густую. В Москве хоть шаром покати, Москва тогда пустует, и вдруг нахлынет пестрый гам людским нестройным хором и понесется по лугам, по Воробьевым горам. Мне хорошо с людьми, когда они спешат на отдых, и плещет ласково вода, борты бегущих лодок. Мне хорошо, когда они, размяв от ноши плечи, разложат мирные огни. На Texan можем видеть преобладание более высоких частот и почти отсутствие более низкого частотного диапазона, который хорошо чувствуется при прослушивании музыки, тогда как здесь все наоборот. Есть более глубокий, уверенный контроль низкой частоты. Это благодаря и более крепкому диффузору с таким хорошим ходом, и наоборот верхняя планка частот здесь чуть более приглушенная. Скорее это сделано, чтобы
чтобы легкий динамик при хорошем напоре музыки не вводить в резонанс. И это такой компромисс. Либо надо смириться с широкополосным динамиком, или же искать многополосную систему, но не в случае с радиоприемниками. И здесь звук больше всего похож на популярный в народе радиоприемник R108. И звук в большей степени похож даже на эту новую модель от Texan, который сейчас и попробуем сравнить. Только то, что чаю природа назначила играть первостепенную роль. Вместе с завоеваниями Чингисхана он перешел за пределы родины, потом из Азии перебрался в Европу. Что делать с невиданным дотоле зельем? Голландцы запрятали его в музеум редкостей. Англичане сварили из него соус. Отсюда шагнул он в Америку, где из-за него вспыхнула война, имевшая последствием отторжение американских колоний от Великобритании. Из Америки нетрудно было ему пройти в остальные части света, и теперь чай всюду в таком же употреблении, как романы французской фабрикации. Соседи с китайцами, мы прежде других европейцев познакомились с благородным напитком, и тогда как другой чужий табак подвергался у нас страшным гонениям, чай с каждым годом приобретал большее и большее число почитателей, употребляясь сперва как пользительная трава. И звук, как видим, в большей степени как-то схожи друг с другом, хотя опять же ценовая категория отличается в 5 раз. К сожалению, я не имею достаточных показаний о количестве чая, какое выпивалось у нас в прошлом столетии. И как пьем его мы, люди XIX века, конечно, не безызвестно всем и каждому, и благосклонный читатель, надеюсь, не потребует от меня статистических данных. Теперь слава Будде Дарме, зато мы получаем самые лучшие сорта драгоценной травы, где хозяин не прячется от посетителей, где пред вашими глазами не сядут за стол, не пригласив вас разделить хлеба, соли, прозябли. Следовательно, вот законная причина согреться. Будь тепло в 20 градусов, все-таки есть повод пить чай для прохлаждения. Если смогли заметить, есть хорошее колебание диффузора, и даже на максимальной громкости звук очень хорошо фильтруется, в эфир не попадают какие-либо посторонние паразитные помехи, которые могли слышать, как просачивается шипение, фоновый шум на этой модели радиоприемника. Хотя при наличии хорошего вещания, качественного сигнала, то передача речи в данном приемнике очень хорошая. Качество приема сигнала, как раз это обсуждали в комментариях, в 115 модели гораздо лучше вытягивает даже из не очень стабильного сигнала радиостанцию. И для сравнения можем видеть, насколько отличается на приемниках. Потом, соответственно, в общем, все сыпется. Как на это смотрят финансовые власти? Предпринимают ли какие-то меры? Судя по тому, что инфляция... Смотрите, на этот вопрос можно ответить впрямую. И как видно, на одной и той же частоте совершенно разные качества приема. Хотя передача речи прекрасна в данной модели, но с радио низким уровнем сигнала, как видим, с паразитным шумом не очень комфортно для длительного прослушивания. А в данной модели возможно даже не само качество приема, а более правильное качество обработки, в котором, повторяюсь, не проходят паразитные помехи. Прежде чем заглянем в начинку прибора, хочется проверить и потребление тока. На более низком напряжении в 3 вольта смотрим, приемник нормально включается, то есть сможет достаточно глубоко разряжать аккумулятор.
и с нормальным напряжением. Ток потребления больше 50 мА, хотя потребление тока не так сильно меняется на половину громкости, это порядка 60 мА, и с таким потреблением приемник способен проработать беспрерывно более 15 часов. А при максимальной громкости ток уже переходит границу даже 150 мАч, а это уже 7-8 часов непрерывной работы. При подключении зарядного устройства отлично организована и ход индикация зарядки. А ток зарядки составляет всего 15 мА. Это, конечно, очень долго, хотя при желании, если поменять более пропускной резистор ограничения тока, тогда и возможно получится ускорить процесс зарядки. Чуть позже проверим и более дальние диапазоны на природе. Теперь заглянем и в начинку прибора. Для этого откручиваем пару винтов на задней крышке. Сразу в глаза бросается мощный динамик с более низким сопротивлением 4 Ома и внушительных 3 Вт мощности для такого размера. Хотя мне кажется, если поменять на динамик с сопротивлением 16 Ом, как на Тексанах, то потеряем немного в громкости, в мощности, но зато меньше нагрузки на усилитель, меньше гармонических искажений при максимальной громкости. Ну и качество звука вполне возможно поднимется еще выше. Что же касается компонентной базы, то здесь все нормально маркировано соответствующим образом. Данная маркировка, скорее всего, это дата производства. Нет никаких следов канифоли, все очень аккуратно. Снизу сборка еще больше удивляет, особенно наличием таких микрокнопок 4-контактных. Ну и это долговечность и отличная ремонтопригодность самых уязвимых частей радиоприемника. А под дисплеем есть хорошее пространство для более правильного рассеивания света. В будущем, возможно, переделаем на желтый свет, но и сделаем замену динамик на бумажный. Антенна также довольно компактных размеров, сразу же напрашивается доработка, есть свободное пространство. А что касается сабвуфера, он здесь, как видим, муляж, можно сказать, просто отдельный диффузор. Для начала попробуем SV диапазон. Очень много всего в эфире. Теперь попробуем еще один частотный диапазон с привычной для нас скамейки. Вы проводить жизнь тихую и безмятежную во всяком благочестии и цитировала до 80% произведенного в стране металла, а по выплавке чугуна и стали мы к нему привыкли и, наверное, не очень осознаем, насколько это великий памятник, без всякого... В целом приемник получился неплохой. Из недостатков можно отнести только отсутствие будильника, часов. В остальном очень даже неплохой радиоприемник. Не забудьте комментарии, подписки, лайки. Всем спасибо за просмотр.